на 637 700 гривен. Уменьшение предлагается в связи с невозможностью разместить на депозит временно свободное денежное средства и уменьшение поступления от арендной платы за коммунальное имущество. Также дополнительная дотация уменьшается на 279 900 гривен. Общий объем доходов, согласно изменениям государственного бюджета по городу Мелитуполю, уменьшен по общему фонду, уменьшено на 12 миллионов 22 тысячи 864 гривны и определен в размере 301 миллион 143 тысячи 200 гривен. Расходная часть также корректируется на вышесказанную сумму. Первая корзина корректируется за счет оплаты бюджетной вторая корзина за счет программы благоустройства города на 1 миллион гривен. При расчете объемов расходов учитывано, учитано э, сохранение в течение 2014 года на уровне декабря 2013 года минимальная заработная плата 1218 гривен тарифная сетка в течение года 852 гривны уменьшение расходов на обеспечение деятельности э, специалистов из социальной работы центров социальной службы Николая тоже в связи с их сокращением также претерпели изменения надбавки Педработникам и библиотекарям. Ранее постановок был определен четкий процент 20% педработникам и 50% библиотекарям. Сейчас с изменениями установлен граничный размер, то есть выплачивается до 20% педработникам за престижность при наличии фонда оплаты труда. И библиотекарям также ограниченный размер 50%, то есть выплачивается до 50% и при наличии фонда оплаты труда. Надбавка медработников также, которая должна была ввестись с 1 сентября 2014 года за объем и качество выполненных работ, выплачивается при наличии фонда оплаты труда. Тем самым по городу Мелитополь вообще там новый дефицит по заработной плате. На сегодняшний день он составляет 15,6 миллионов гривен или 0,7 месячных фонда. Все приблизительно сферы в одинаковом положении. У всех до месячного фонда дефицит заработной платы. Рассчитан дефицит с учетом минимальной заработной платы целый год 1218 тарифной сетки 852 гривны. Также учтены изменения по надбавкам. Петработникам учтены надбавка 10% средняя с 1 сентября и библиотекарям с июля 30%. Также у нас дефициты наблюдаются по энергоносителям. Мы знаем, что с 1 апреля увеличены в бюджетной сфере тарифы 56,6% по теплоснабжению и 50% по газоснабжению. Таким образом, дефицит у нас появляется по энергоносителям. Он составляет размер 7 миллионов гривен. Необеспеченность полтора месяца, пол ноября и декабрь месяц. В части бюджетных транспортов изменения следующие увеличивается объем доходов по прочей субвенции на 72 тысячи гривен, увеличивается объем доходов по субвенции жилищной на 5 миллионов 94 тысячи 734 гривны в связи с увеличением тарифов. Уменьшается объем доходов по детской субвенции на 12 миллионов 139 тысяч 733 гривны. И уменьшается объем доходов по субвенции на детей сирот 124 тысячи 160 гривен связано с замораживанием минимальной заработной платы. Также уменьшается объем доходов сокращается полностью дополнительная дотация на выплату надбавок за объемы качества, качества работ местным работникам в общей сумме 584 4464 гривны. По специальному фонду увеличивается объем доходов и субвенции с государственным бюджетом, местным бюджетом на реконструкцию, ремонт и содержание дорог на общую сумму 1 миллион 296 тысяч 200 гривен. По данному решению, кого <какова> есть